Мы продолжаем наш марафон. У нас сегодня заключительный день, и первым у нас на связи, несмотря на проблемы со скайпом, вышел Дмитрий Чикачев, управляющий партнер фонда Руна Капитал. Дмитрий, здравствуйте. Доброе утро всем. Как ваше новогоднее настроение? Вы уже вижу под пальмой. Настроение отличное. За окном идет снежок. Прекрасная погода. Будем кататься на лыжах скоро. Вы, я вижу, уже под пальмой практически сидите. Ну, пальма это как бы она такая домашняя. Да, Но в целом, да, пальма да, есть. скажите, пожалуйста, каким был для вас этот год? Потому что, насколько я понимаю, вы же в этом году создались, ваш Ну, замечательный да, фонд. конечно, уже в вашем вопросе содержится часть ответа. Год был очень плодотворным и продуктивным. Главным результатом года стало создание фонда Руна Капитал. Вот еще 1 января его не было, а сейчас он уже есть. Ну, это здорово. Скажите, а сколько времени заняло его формирование? Как долго он делался? Фонд, ну, я начал работать над этим проектом в ноябре прошлого года еще. Сначала у меня была такая исследовательская часть, 2 месяца, а после чего мы уже приступили непосредственно к созданию фонда, к поиску инвесторов в фонд, поиску первых сделок. Все это параллельно продвигалось, формированию команды. И на сегодняшний день фонд уже есть, но процесс еще не закончен, потому что нам предстоит второй и финальный клоузинг в первом квартале следующего года, после чего уже можно будет сказать, что вот все, фонд есть как бы окончательно полностью закрыт. Дмитрий, скажите, пожалуйста, а каковы, есть ли у фонда уже результаты работы какие-то? Или еще рано об этом говорить? Это хороший вопрос. Вот с точки зрения инвесторов, фонд, результаты работы фонда – это когда он ликвидируется и выплачивает им сколько-то раз вложенные деньги. Пока все результаты являются скорее некими промежуточными вехами. Да, вот сделали первый клоузинг, нашли инвесторов, инкорпорировались, сделали первые 2 сделки. Такие результаты. Ну, я думаю, что эти сделки для вас многообещающие. Все сделки, которые мы делаем, они для нас многообещающие, иначе бы мы их не делали. Но венчурная индустрия, она на то и венчурная, что существует масса рисков. И все эти риски, мы будем стараться их как-то на них повлиять, минимизировать, но венчур есть венчур. Надеюсь, что мы в наших ожиданиях не обманемся. Хорошо. Дмитрий, скажите, пожалуйста, какой опыт в этом году вы получили ценный и чему научились? Ну, во-первых, мы научились делать фонды. Потому что, несмотря на весь наш предыдущий опыт в качестве предпринимателей, менеджеров, инвесторов, ангелов, для нас это первый профессиональный настоящий фонд, который создан как фонд. И процесс этот оказался намного сложнее, чем казалось в начале. Поэтому вот первое, чему мы научились, это делать фонды. Надеюсь, что второй фонд, который мы будем делать через 3-4 года, когда проинвестируем первый, уже дастся нам легче. То есть у вас такие планы уже есть? Конечно. Мы эти планы озвучиваем всем инвесторам, и наши основные партнеры Сергей Белоусов, Саша Галицкий, они, скажем, свою профессиональную карьеру дальнейшую планируют посвятить именно инвестированию. Не как ангелы, а как фонды. Поэтому в планах у нас поднятие следующего фонда через 3-4 года. Скажите, пожалуйста, какие планы на следующий год, на более ближайшее время? Как вы планируете развиваться? Чего можно ждать от Руны Capital? Первый план – это все-таки мы сейчас заканчиваем фандрейзинг и сделать final closing фонда в первом квартале, чтобы больше не отвлекаться на этот процесс. Это важно. Все стартапы, кто поднимал деньги, должны понимать, фонд ровно такой же процесс проходит, и когда мы закроем вот этот фандрейзинг, это для нас как бы освободит ресурсы. Это первое. Второе, мы хотим сделать в следующем году около 8 сделок. Для этого нам нужно будет усиливать команду. Наверное, второе тогда после закрытия фонда – это сформировать окончательно, доформировать команду. Потому что на сегодняшний день у нас ресурсов пока недостаточно, чтобы делать 8 сделок в год. Мы могли бы сделать 4 сделки в год, но нам хочется сделать 8. И это должны быть, конечно, хорошие сделки. Для того, чтобы их сделать, нужно будет, наверное,
просмотреть порядка 300, может быть, даже больше проектов. И основная задача, чтобы эти 8 проектов, которые мы сделаем, они попали в топ-10 вот тех 300, которые мы просматриваем. Это важно. Да, скажите, Дмитрий, 8 сделок, 300 проектов, при этом у вас есть достаточно некий фокус. Наберете столько? Наберется ли на рынке столько? Я думаю, да. Приятная неожиданность этого года, да, была в том, что проектов на рынке достаточно много. И много хороших проектов, и много региональных проектов. Хотя, по-хорошему говоря, мы в регионы сильно не углублялись пока. И это такой ресурс, на мой взгляд, еще, скажем так, который у нас в резерве. Поэтому я думаю, 300 проектов мы наберем на входе. Дмитрий, скажите, а 300 проектов или проектов идей? А что такое проект? Проект и проект идея? Ну, проект это описанная последовательность действий, ведущая к прибыли. Ну, я так понимаю, да? А и бывают проекты, которые мы придумали чудо-штуку. И это больше похоже на идею, хотя люди называют это проектом. Ну, наверное, проектов, потому что проект идея как-то нам меньше нравится. Если человек не может сформулировать план, как он реализует свою идею, то вряд ли он ее реализует, на наш взгляд. Поэтому в идеи в чистом виде мы не инвестируем. Мы все-таки инвестируем в идею, плюс команду, плюс какой-то план, который эта команда имеет на реализацию идеи. Скажите, Дмитрий, а когда вы смотрите на проекты, вы обращаете внимание на наличие там бизнес-ангелов, которые уже сделали какие-то инвестиции, или вы готовы быть первым инвестором? Мы готовы быть первым инвестором, и как бы наличие бизнес-ангелов нас как бы никак, собственно, не влияет на наш выбор. То есть мы не против, но и особо не смотрим на это. Спасибо большое за разговор, за рассказ, успехов вам, и будем ждать от вас хороших новостей в следующем году. Спасибо большое, и вам тоже удачи. Всех с наступающим Новым годом. Спасибо. Счастливо.